Коротенькое видео. Вот такой вот набор ключей с трещоточкой. С обратной стороны ключик вот такой. Очень удобная трещотка встроена. Вот здесь вот такое соединение. То есть подлезть можно практически куда угодно таким ключиком. Как видите, набор от 8 до 19. 12 ключиков. Вот такой вот коробочки вставляются. Очень удобные, классные ключи. Тем более сумочку можно либо свернуть, либо на стенку повесить. Есть вот такой вот вариант, просто сворачивается и есть липучка. На этом все. Ссылочку на набор оставлю в описании.